Это у нас ремонт Т5. Сейчас зашел. Разбираем. Клиент обратился с сечью. Значит, был с правой стороны пыльник был полон, попадала вода, грязь. Сейчас немножко здесь протерли, почистили, еще сейчас будем отдавать. Здесь сальник подтекал. С этой стороны небольшой пробой по центру, попробуем поправить. Первичка вроде более-менее. Шлифовка вала на автомобиль Volkswagen T5. Были зазоры небольшие, сейчас выведем все нулевые отметки. Приступили к сборке рейки на Т5. Подготавливаем вал. Сальник уже внутренний уже на валу. Сейчас будем забивать его. Поставили первичку, одеваем стакан. Стакан я показывал уже целенький, все хорошо. Прошивник чистенький, все аккуратненький. Резиновое колечко уплотнительное, новое. Вот прижимаем, закручиваем болты, ставим трубки и поставим на диагностический стенд на проверку на течь. После этого ставим на автомобиль, прокачиваем систему и отпустим. Еще будет видео. Проверка рейки Т5. Забирает в одну и в другую сторону дает давление. Смотрим потеки. Ничего нету ни с этой, ни с другой стороны. Ставим на машину. Поставили рейку. Сейчас прокачивают систему. Сейчас немножко воздух выходит уже. Как мы видим, пенится жидкость немножко. Вот бурлит. Такого не должно быть. Это означает, что еще в системе воздух. Сейчас развоздушим систему. У нас успели гудеть. И будет клиенту счастье. Пеница стало гораздо меньше. Практически вообще уже нету. Идет спокойное движение. Перестал гудеть. Трюкность ушла. Всем спасибо.